Ух ты! Баба за рулем. И вот это поворачивало налево, а вот это самое. Ну там с копейкой. Да, да. Там на чай надо больше. А куда ты тулишься, ёкарный бабай, блин? Я смотрю, там... Продолжайте движение 89 километров. Опять это надо. О, Сережа, уходи. Уходи скорее. Ты иди нахуй, заебал, блядь. Давай, Сережа. Понимаешь, блядь. Сережа. Сережа. Я тебе, сука, я тебя, блядь, порву нахуй, понял, блядь? Сережа. Сережа, отъедь, пожалуйста. Сережа, отъедь, пожалуйста. Сережа, отъедь, пожалуйста. Ну как, что это? Боже, я боюсь. Он же стрелять может. Да не будет он стрелять. Захар, пожалуйста, наклонись так. Сережа, наклонись тоже. Да, сидите вы. Так, блядь, разбейте вы ему окно, ебаный в рот, блядь. Разбивай нахуй. Так бейте окно, хули вы стоите, ёб твою мать, блядь.
Ключи, блядь, вытащи из машины у него. Собака. Так заглушите машину. Добыт кровью и потом, мужеством и болью. Война оставила после себя миллионы искалеченных судеб, унесла огромное число человеческих жизней. Самые большие потери, почти 27 миллионов человек, понес Советский Союз. Только безвозвратные потери Красной Армии при выстреле. Да, здесь хуй. А, чуть не... Эх, блин, Эх, бля! Это что за дурак-то? И погнался. Ну у вас вот войска, блядь, протяжные. Ебать, ёбнутый. Ты откуда поворачивали, а? С которой разрешен поворот. А ты прямо летел с какой полосы. Бля! Тихо, нифига он там. Чё они? Есть нахуй. Бабах! Нихуя себе! Вот это точно в интернете выложу. Snapchat, but here's an official video. I got stuck in the ditch first. I slid on a patch of ice back there. There's a cop car there now. But I ended up in this ditch. My friend there stopped to help me. And in the midst of stopping to help me, this woman ran off the road on the same patch of ice and slammed into the back of him, rear-ending him. So, yeah, everybody's here, everybody's okay. My car has no damage, that car has damage right there, that car has damage, and we're just kind of sitting here waiting, and, yeah, so hopefully things will, you know,
hopefully this will all be over soon, and at least nobody got hurt. You know, that's like the important thing, I guess. Even though it sucks to be out here, it is currently 8 degrees Fahrenheit outside, and there's blowing snow. I don't know if you can see that, but there's blowing snow off the road. So yeah, fun shit. Fun shit.